в экстазис. Давайте сольемся в экстазе. Нет, еще в декабре будет. А, понимаю. А -а -а. На фронте а -а -а. был? На фронте был? Нет. Как вас зовут? Как вас зовут? Виктор. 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 Здравствуйте, Виктор. Здравствуйте, Виктор. Здравствуйте. Как вас зовут? Степан Андреевич. Степан Андреевич. Степан Андреевич. Вы откуда, Степан Андреевич? Город-герой Белгород, а Город Город, Белгород. а вы откуда, Виктор? А вы откуда, Виктор? Великий Новгород, Россия. Великий кто? Великий кто? Великий Новгород. А, великий Новгород, там не черт а, что великий послышалось. Новгород, а мне черт что послышалось. Ну а о чем общаетесь? Там по-разному. А, Белгород. А Шибекина далеко оттуда? Но это Белгородская область. Ну, это Белгородская область. Да. Просто знакомые есть. Да, Шибекина. Да, да, как, да, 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 его... как у нас по телевизору его да, некоторые да. деятели Белгород, высокомерные. Высокомерные. Да. Как только не обзывали и Шемякина, да, обзывали, и, Шемякина и Шабукина, не, ну, и Шабукина. Ну, да понятно, что уже это, да, это я знаю, другие Добрый белгородцы Димали, знают, скажу, а да, вот эти вот, которые, а, сидят, а, у а, которые сидят у Соловьева, которым соловьев. наплевать на свой, да, на свой народ, они даже карту не да, открыли. Так я, я с вами согласен. Я просто когда услышал, когда они сидят в студии говорят, вот обстреливают Шемякина. Шемякина. Шебукина. Шебукина. Какого Шемякина? Шебукина? Когда Шемякина? Произносят... Так они, Дебранина. Несколько Дебранина. они несколько, раз. Они даже не, не удосужились залезть и прочитать, как называется населенный пункт. Да плевать на них вообще, если честно. Да, ну, понятно. Оголёв, я и бы на самом деле на, тяну, тяну, на, на тяну. столбах. разместил вот по порядку, по росту. Нет, ну есть повесил. ну кто нормальный? Ну, кто нормальный? Ну, зачем? что Кто? 13-й? Не, нормальный есть. Кто 13-й? Ну, мне нравится, например, 60 минут, например. А, -а, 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 -а. Вот она что. Вот она что. Знает. Тут же сейчас Один... Товарищ сейчас знает толк возвращения, да? возвращения, да? Толк возвращения. На да. волю скобей его подсел. На волю скобей его подсел. Знаешь, я понимаю одно, что правда нам не скажут, это раз. Чего это вдруг? Чего это вдруг? Чит. Чит начнем с того, допустим, взять вот Белгород, например. И какие потери у них, какие потери. Мы все считаем другие, Кого а это у них? У кого это у них? Ну, украинцев. А ты, про это. а, ты про это. Я думал, ты уже Белгород. Я думал, это уже Белгород. Отдельно от России считаешь. Отдельно от России считаешь. Нет, почему? Белгород это Россия. Ну пока, да. Ну пока да. Почему пока? Референдум назначили. Референдум назначили. смотрели на Донец и на Луганск. Говорят, республику будем могли называть. В Москве мы не нужны. А на Мариуполь не нужен. Почему мы на Мариуполь не посмотрели? На Мариуполь. На, на Запорожье, на Херсон. На Запорожье на Херсон. Ну, ну. ну я просто как бы ближайший пример. Ближайший пример. Не дадут. Не дадут. Вот если. Не дадут. Кто один даст? Кто один даст? Соловьев. Ну, вот референдум. Соловьё. Референдум. Между чем? Присоединение, что ли, чего я не могу понять? Нет, они зависимость. Нет, они зависимость. Ну как Крым. ну как они... Крым. Ну, Крым, он как ни маленько иначе. Крым не то, что он был... Не то, что независимость, он как бы принадлежал нам практически. Так да, а Белгород принадлежал? Что, что он, что... принадлежал. Ну, ну, в Крыму был хотя бы президент. В Белгороде такого нету. Как нету? Так нету. Сейчас будут как выборы от... народного Сейчас... губернатора, а вы, как в Донецке. Я говорю, президент в Крыму был. Так был, был он в 92 втором году, а мы Крыму-то да, присоединили, нет, вернули в 2014-м. Как-то есть разница между 92 и 2014 Нет, я не про это. Так и я не про это. Не А суть не в этом. Суть в том, что, ты говоришь, не дадут в референдум провести. А я считаю это несправедливо. Почему мы провели референдум в Крыму? И мы же не можем провести ну, такой же, же, так же референдум в Белгороде. Это же несправедливо. Обстоятельства другие. Почему? Какие, почему сразу другие? Справедливо? Какие другие? нет. Ну, ты берешь Крым, Севастополь, там же не то, что Крым, там же много чего входит в него. А Белгород... Шебекина входит в Белгород. Шебекина входит в Белгород. И ты говоришь, ну, это область. Так Белгородская область Белгородская больше, область, чем больше, некоторые чем области Украины. Ну, хорошо, а кто будет проводить это все? Ну, кто проводил ну, в, Крыму, Пти, в Крыму, те в Крыму, Белгород. и в Белгороде. Там Баба. А Крыму, Баба как, его? Бан... Как, его как его звали? Забыл я. его звали, забыл я. Ну, который возглавлял Донецкую народную, Донецкую народную республику. Ну а чё? Б... Белгород так Россия, зачем там референдум? Ну перестанет Белгород быть Россией. Белгород быть Россией. Донецк перестал быть Украиной. А теперь Белгород перестанет быть Россией. Кто перестал быть Россией? Донецк. Луганск. Нет. Украины перестал быть? Украины перестал быть? А он и не был никогда. Как это не был? Откуда у них украинские паспорта? Хх, украинские паспорта. Ну, в Крыму тоже были украинские ну, да, паспорта. Когда, когда, был, я, я так понимаю, когда давали украинские паспорта, был еще Янукович. А после госпереворота, когда все это произошло, и когда государство потеряло свое влияние и вообще как государственность, и если люди захотели... И я тебе скажу, что больше, я тебе скажу, даже с украинскими паспортами Донецк-Луганск всегда с Россией хотел. Mm. Mm. А Ведь, знаешь, если честно, знаешь если, если честно, можно было договориться, как Зеленский обещал, как обещал mm. когда он станет президентом, и что он договорился. И там бы осталась бы, если честно, часть Донецка у нас бы только mm. была, а остальное было бы все mm. Украина. А помнишь, у нас тоже переворот как был в 93-м? Я восемьдесят второго. В 93-м у нас раз был, помнишь? По Белому дому стрелял. Я, говорю, я родился 82 И девяносто й для меня... Сколько ну, может, его? не утратили влияние, государственность, как ты говоришь? Почему ты, ты считаешь, не, что они утратили? Нет, ты мне сейчас говоришь, когда я был ребенком, и я не могу это вспомнить. Да книжки читай. Я да, тебе говорю, книжки читай. Про плена, прочитай. Хорошая книжка политическая. Я опять не понимаю. Мне вот это интересно, что сейчас там было. Господи, развался с СССР. А что тебе интересно, что у них было? А что у нас происходит неинтересно? Наша же страна важнее. Почему ты знаешь, что Почему происходило знаю, у них, а что происходило у нас нет? Ты Родину не любишь явно. Может, ты иноагент какой-нибудь? Нет, у а тебя не Галкин история? фамилия. Мы в какой кино... Я даже не знаю, что какой киноагент. Не киноагент, а иноагент. Киноагент, а иноагент иностранных, знаю, разведок. иностранных разведок. Я... разведок. Я не разведчик. Да это понятно, как у тебя разведчик. Как пусть тебя разведчик. Не годишься ты. Не годишься в разведчике. Ты. Я и не военный, я в армии не был. Я не полиция. А хочешь в армию? А ты сайшь такой, а такой маленький, а уже в армии. 82-го года. Мне 42 -го года, знаешь, и как бы. Не познавато ли? Нет, мне 52, я в армии. 52, я в армии. А -а -а. Офицер, наверное. Да, целый подполковый. А, да, целый подполковый. Ну. Ну а ты не хочешь. А я что там? Ну, будем... а ты не 42 года рядовым. Ну я же не знаю, почему ты вдруг я не, не пошел учиться, не получил учиться. звания. Родину не Родину ж не любишь. Хорошо. Хорошо Сразу как видно, как видно, в армии не было, родины не любишь, звания нет. Нет, ну так и вывод. Про страну ничего, про страну ничего не знаешь. Нет, родину я люблю, не напиши. Ну про страну ты ничего не знаешь. Вот про соседей все знаешь. Про соседей все знаешь. А про нас ничего не знаешь. Про нас ничего не знаешь. Не не хорошо. Про кого это? Про Украину. Про Украину. Что я не знаю про свою? Про Украину все знаешь. А про нас ничего не знаешь. А про нас ничего не знаешь. Да что я не знаю? Ну про. Про то, в каком году стал Путин президентом? В каком году Путин стал президентом? Путин стал президентом. Фу, нихуя уже выбирается, блядь. Я так не могу сказать, я не вспомню. Вот. А про Зеленского все знаешь. А про Зеленского все знаешь. Я Зеленского не знаю, когда он стал. Да праздник. ты только что рассказывал, что он там что-то обещал. Я думал, что он обещал когда да. выбирался. А Путин, помнишь, обещал пенсионный, пенсионный, возраст, пенсионный, не пенсионный возраст не повышать? не помнишь, да. видишь как? Помнишь, видишь, как? Ничего про страну не, ты, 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 не ты знаешь. Ты меня... Слушай, мне дорогой, слушай, слушай, Слушай внимательно. Ты, что сам, ты мне вопрос задаешь и сам на него отвечаешь. Не-не, ты не, да что? Я, тебя слушаю. Да, что, я тебя слушаю. Ты мне только что сказал, что при... я сказал, я слышал. Да, это было. Что он обещал, не поднимать пенсионный воздух, сейчас поднял. Да это все слышал. Вот я про референдум. А, а то ты, получается, что мне вопрос задаешь, я про свою страну не знаю. Украину. Да мне с одной стороны не знает. Про Украину ты как раз знаешь, про Россию не знаешь. Россию не знаешь? Че про Россию не знаешь? Вот ты не знаешь про переворот 93-го года. Я знаю про свой год. Кто, кто, спас, кто спас Россию, от переворота, от переворота Россию? в 93 третьем году? 93 году. Давай, когда мне будет 7 лет, я тебе отвечу. Ну, тебе сейчас не 7 лет. Тебе сейчас не 7 лет. Не сейчас, не Почему семь. ты ничего об этом не знаешь? Этом. Да, а что нам в школе там преподавали? что а тут школа? Тебе после школы подожди, уже подожди, прошло подожди, 40 лет. Подожди, давай тогда я проще скажу, так умно В каком году тогда от, отделилась Украина от России? Украина никогда не присоединялась к России. Да серьезно, что ли? От Советского Союза давай, отделилась. Балтика, Литва, после... Украина от Советского ну, Союза нет. отделилась. Тебя как зовут? Ну, как зовут? Виктор. Вить, а, ты же сказал, я забыл. Видите, да, да. Украина отделилась от Советского а Союза. И Россия, кстати, наша с тобой Россия, кстати, тоже наша отделилась наша от, от Советского Союза. Да что, ну а как? Даже раньше, чем а, Украина. От, от кого она 12 открылась? июня 1990 девятьсот 91 года. У нас даже праздник. Есть 91 первый год в да, но распался О, он да, осенью, да, в декабре осенью, -зимой, осенью -зимой, осень -зимой, осень зимой, а мы отделились от него летом. Вот так Мы вот. Мы это кто? Россиюшка. Да что да? ты? Да? Что же да? Питер, Москва? Питер, Москва? Стоп. Я что тебя Москва? Не, не почему? От кого? От Советского Союза? От кого? От Советского Союза. Да. Они до сих пор в Советском Союзе Я по твоему, в, Союзе, по -твоему в России сейчас, на данный момент. Так Россия же отделилась Россия. От, Советского Россия. Россия Россия. Россия. от Советского Союза, Витя. Россия объявила о своем суверенитете от Советского Союза. Или нет, Витя? Хорошо, тогда можно вопрос встречный. Что подразумевает по Советский Союз? Ну, Союз Советских Социалистических Советских Республик. Советских какие социалистических еще есть варианты? Какие еще есть варианты? Советских ну, Социалистических Республик. Какие страны отделились? Ну, все 15. Со... Ну, все 15. Все 15. Да. А какая и Россия. И Россия? Россия тоже. И Россия тоже. Она одна Интересно из 15, Витя. Она одна из 15, Витя. Да серьезно, что Да. Ли? да. Конституция СССР 1976 года. Конституция СССР 1976 года. Да. Союз советских социалистических республик, в котором республик, РСФСР, РСФСР ну, была одна из республик-учредителей. Одна, из... одна из. СССР Си, не, равно Россия. Россия. Может, Россия. Россия. не равно Россия, Витя. Витя, СССР не равно Россия. Более того, СССР более Россию того, СССР уничтожил в 1917, 1917 году и Российскую империю 1917. развалил. Поэтому СССР не равно России. Но сейчас Россия не. Сейчас Россия не СССР. То есть ты не любишь Россию все-таки? Я подозревал, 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 что ты иноагент, агент, Витя. Подозревал. Я как? И я как, и как на, на агент, да. Агент иностранных разведок. И, а, разведок. А, Нехорошо не не хорошо ты ветер. себя ведешь, подозрительно, видя. На чью мельницу воду, на льешь, на не мельницу воду льешь, не знаю. вы не знаешь, не вот знаю. Медаль, медаль, Вот я смотрю и на ту сторону, и на эту, угу. и ту сторону, и эту. Угу. И логику маленько включаю. Да, согласен. И вот логика это все хорошо, правильно. И все вот хорошо, эти вот правильно. начали все в прошлое вспоминать. И в будущее будущее а смотреть, надо я ведь. Общаюсь, согласен. С кем с кем не общаюсь, никто не думает, что сейчас происходит. Ведь я не Пробу, заб... И что предположить можно. А вы все мне там, я не знаю, СССР. Да сейчас СССР, да пускай мне там было когда-то мне. Мне было наверное 8 лет. Ну 8 лет мне было. И когда все это распалось в 90-е года, мне это как бы... И, знаешь, я в школе учился такой, так же, как и ты. Вот у вас программа была другая. Но история у нас была одна. И я, знаешь, вот сейчас в последнее время общаюсь с людьми, и тут начали все про Украину. Да Ивана Гроза, Да про Россию рекламу, я тебе сказать. говорю. Нет, Причем нет, нет, тут я Украина? Ты я говорю, что не любишь ты Россию. СССР ты какую-то любишь. любишь. Какой А его нет я уже. Не, а его нет я уже? не достал СССР. А раз. как же ты его любишь? Во-вторых. А как же ты его любишь? А кто сказал, что я тебя люблю? Я не могу понять, ты что, ты за меня такие вопросы отвечаешь вообще в шоке? Не, не, не. Нет. Я такого не говорил, Тарас, а ты уже говоришь, что ты любишь, любишь. Витенька, а ты из какого города? Я говорю, что он намного дорогой. Много... дорогой. Какой-то бред несете? Не, честно, не, не, не бред. Не бред. Мужчин, ну, это а может бред. быть. Витя, а ты из какого города? Я офицер. Я сказал, с Великого Новгорода. А, точно, точно сказал. А, я что -то просто проверяю, что не забываю это. Что вы знаете, что такое Великий Новгород? А ты еще и проверяешь? Конечно, я просто думаю, может, он мне соврал, что мне из Новгорода ты. А может, не с Великого. А может, с Дорогой, я тебе хочу соврать. Ценовой категории ты мои не знаешь, не знаешь, Витя. О, я вижу человеческий фактор. Здесь хотя бы тебя наебать я наебал. Не-не-не, не, ну что, я с тобой не Да что, нет. Я самолет без трогаю. это Я самолет без нас, ругаешься. Откуда ты? Любезность, говорю я. Любезность, говорю я. А, любезность. Фига такой. Ты за что, умнее меня, что ли? Нет, куда? Я такой же быдло, Нет, как и ты. Нет, как и ты. Нифига, ты поставил себя в быдло. Не, тебя, так... тебя чушь себя. <laughs> ты да. предположил. Ну а что смешного? Да, да, же... Великая Россия, а поговорить мне сейчас. У тебя седые волосы, да. Блядь. Седые волосы. Да, седые волосы. Не показатель ума. Седые волосы, не показатель ума. Вот погоны! Погоны на плечах. Это показатель ума. А у тебя нет погонов. Знаешь, как у нас говорят? Не, не знаю. Чистая совесть. Не, не знаю. Чистые погоны. Так ты же не служил, в армии. Не где вас служил в армии, где что у вас говорят? Соврал опять Витя, да? Соврал опять, Витя. Да? Явно на врага работаешь. Не нравишься ты мне. Не нравишься ты мне. Не наш ты человек, не наш. На наш всех наш. не угодишь, наш. извини. Наш. На всех не угодишь. Да, Витя, да. да, да, Витя, да. А ты давно боролся иностранным разведком? Где, когда, при каких обстоятельствах вступил взговор с врагом? Как получал деньги, как передавал информацию, какую информацию уже передал? Может, состав пива передал? И пиво-то, кстати, какое пиво? Я тут одному дворнику сказал, где бачок стоит, блядь. Так это наш дворник. Я спрашивал, когда с врагом стал работать. Нет, американский, блядь. Американский дворник? Да, посольство? Да, да. Посольство Соединенных Штатов? А, у вас же консульство в Великом Новгороде. Ah, понял, понял. знаю, знаю. Одна у нас одна тема. Ну, ваше консульство есть в Великом Новгороде, да? Есть в Великом да? Конечно. ну, вот. Ты там обередал, да? информацию? там опередал, да? сказать? Понял, понял. Опасаясь контрразведки. Опасаясь контрразведки. Жизнь какой-то светской. Мистер Джон Ланкастер Пек. Нет, Весь он в кожаных это, перчатках, везде. чтобы не Причатка, делать отпечатков. <соцентр> Пол по улице советской Не Совет, Совет. советский это человек. Это, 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 Ты с меня Джейс Бонда сделал, что ли? Не, не с тебя, с дворника я боюсь, консульства. Я боюсь не потянуть, Не с тебя, с консульства, потянуть, с, дворника, не консульства, не с, тебя, консульства с дворника консульства. С дворника, Ты так что? Обычный да, предатель. Это, Обычный предатель. Ничего тут не сделаешь. А, Ничего тут не сделаешь. Это доказано. Ты доказал? Это не я, ты суд, это суд будет доказывать, это суд, это суд, суд. Это суд, так, суд. суд, суд будет доказывать, суд ты будет доказывать, а не, а не, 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 не а моя эта задача. Нет. Наш а самый гуманный суд, суд, я суд не не в, в мире, российский суд, самый российский гуманный суд, суд в мире. Так что ты получишь свою пятнашечку, визжечка, отсидишь и полетишь в белом лебеде. Демократия. Что такое демократия, Витя? Что такое? Народный, Витя, народный. Народный. У нас нет народа уже, все кончился. Нету народа. Нету народа. И Ра -ра -ра. народа, значит, у нас нет. Народа, значит, у нас а страны я, у нас нет. нет. Я, я народа у я, нас нет. Я, я, я как, как это нет народа? Как, как это нет народа? Я а где же делся русский а народ Разве мы не русский народ защищаем? Может, какой-то другой? Не, ну ты можешь купить свою вину, меру, степень, глубину. Ой, а я что-то провинился перед кем-то? Родину не любишь, Витя. Удачно, может Родина. быть, более серьезная вина. Более серьезная вина. Да. Не любишь ты родину. родину. Я патриот. Извини, брат. В смысле, да, зенитно-ракетный комплекс, комплекс американский? Зенитно-ракетный комплекс американский. Что то Витя, ты себя закапываешь? Закапываешь. закапываешь ты, Витя, себя Закапывал. каждым словом. Не забывай, в американских даже фильмах говорится, что каждое слово, тобой сказанное, может быть использовано против тебя, Витя. Так и сказано, Витя. Ну, пока не в Америке, пока не в Америке. А хотел бы быть в Америке, да? Хотел бы быть в Америке, да? Знаешь, в Америке нет. В Китае. Я патриот своей страны. Да Ладно, уже поздно заднее включать. Перед кем? Не, заднюю включать. Да. Это лошара. Ты сейчас выглядишь лохом. Вот, я? Полным. Ну, я такой же буду, да. как это... и <говорит> ты. Нет, ты лох. Ну, хорошо, ну, такой. <говорит> <говорит> У тебя знаешь, исторический такой смешок есть. смешок есть. Я, даже, знаешь, я тебе скажу, как тебя зовут, а мне похуй тебя зовут. Ты же тебе говорил, Степан я Андреевич. Выпивший, я, Даже, я даже выпишу, выпивший Степан Андреевич. У меня еще здравый смысл, все равно остается. Ну, тебя его там не было просто не было. Просто, не ты да, себя да, просто ты, завалил ты, и засыпал. Ты, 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 э, ты ты э, сербит, значит, значит так, слушай меня значит, внимательно, Витенька. А я тебя должен слушать? Ну да. Давай-ка будем соблюдать субординацию. Так ты ж в армии не служил. Так ты ж в армии не служил. Какая субординация? Э, субди... Какая? У тебя звания нет, погоны чистые, совесть чистая. Какая субординация, Витенька? Какая субординация, Витенька? Между тобой и мной.